Добрый день. Вам что-то подсказать? Ага, вы хотите купить компьютер. И для каких целей он вам нужен? Ну, будете вы на нем работать с документами, может, просто для серфинга в интернете, а может, вы хотите играть в игры, заниматься монтажом видео, 3D-моделированием, стримингом и так далее. Ну так что? Ага, я вас услышала. То есть вы хотите просто играть? А примерно в какие игры? Хорошо. Какой бюджет? Так, ну, раз средства позволяют, то лучше использовать новую платформу, чтобы у вас была возможность безболезненно модернизировать его впоследствии. В смысле, чтобы вам не пришлось обновлять почти все следом за материнской платой. Я верю, что вы все сами знаете, но думаю, вам будет удобнее, если я помогу, так как это сэкономит ваше время. Все-таки я знаю ассортимент нашего магазина. М? Да, мы, конечно, можем воспользоваться готовыми сборками, но я вам советую выбирать комплектующие самому. Но зачастую это выйдет и дешевле, и надежнее, и мощнее. Да, не рассказывайте нашему менеджеру, что я проговорилась, но сборки здесь делают так себе. Особенно блоки питания ставят плохие. Еще умудряются поставить жесткие диски с числом оборотов 5400, оперативную память с низкой частотой и материнские платы без HDMI. Да, конечно, вам нужна дискретная видеокарта, но вдруг когда-нибудь придется использовать встроенную в процессор, если такой выберете. Например, на тот случай, если сломается дискретная. Да и корпус можно хороший на случай горячей видеокарты. Да, это тоже будет важно. Все-таки хотите посмотреть сборки? Да, конечно. Пройдемте вот в этот отдел. Вы сами посмотрите или мне прокомментировать? Хорошо. Я к вашим услугам. В данной сборке, на которую вы сейчас смотрите, присутствует лишь один твердотельный накопитель. Да, на 120 гигабайт. И больше никакого носителя нет. Это значит, что вам придется докупать еще один и ставить туда. И это лишит вас гарантии на сборку как единицу продукции в нашем магазине. Да, такая политика. Нельзя нарушать целостность пломбы на крышке корпуса. Вот в этом есть жесткий диск на 1 терабайт в паре с твердотельным накопителем на 120 гигабайт. Неплохая пара, да? Последний на систему и первый на информацию. Только если вы повнимательнее присмотритесь к списку комплектующих, то увидите отсутствие дискретной видеокарты. Да,
К сожалению, даже на ПК с такой приличной ценой видеокарта дискретная может отсутствовать. А вот этот, куда вы сейчас смотрите, экземпляр неплохой. Однако цена кусается. Если подберете комплектующие сами, то за такой же мощности ПК, причем с еще большей надежностью, заплатите на 30% меньше. Что ж, рада, что смогла вас убедить. Поверьте, мне с этого никакой выгоды нет. Исключительно желание помочь. Счастливый клиент, счастливый продавец. Нет, что вы. Мне за такую помощь не доплачивают. Пару раз едва не оштрафовали. Магазину все-таки выгоднее продать сборку. Ну, потому что вы так точно купите все компоненты разом именно у нас. Все-таки при создании сборки самому некоторые покупают часть комплектующих в одном магазине, часть в другом. Знаете, судя по вашим рассуждениям, мне все больше кажется, что вы сами все знаете не меньше меня. Да. Да, конечно, я все равно не против с вами пообщаться. Ну так что? Да, конечно. Комплектующие вон там. Давайте начнем с процессора. А под ваш бюджет подходят вот эти варианты. Ну, количество ядер для ваших задач не так уж важно. Но если вы хотите больше, то можете выбрать такой. Советовать брать AMD или Intel не буду, потому что это жуткая вкусовщина. Лично у меня стоит AMD, и я всем довольна. Вас же ни к чему призывать не буду. Если объективно, то для конечного пользователя разница может быть в температуре, что может повлиять на подбор кулера. Отлично, берем вон тот. И давайте сразу подберем к нему кулер, чтобы не забыть. Хотите башню? Ну, можно, но не обязательно, если разгонять не будете. Да, конечно, множитель там разблокирован. Так, пройдемте к материнским платам. В принципе, можно любую. Тут уже на ваш вкус. Нужный сокет на той полке. С подсветкой вот это полноразмерная ATX, например, если хотите. В ней же и чипсет под разгон, и 2 слота под M2, и 4 слота под оперативную память. К тому же слот PCI-Express выполнен из алюминия, что довольно хорошее решение для тяжелых видеокарт. К тому же на ней есть радиаторы для цепей питания и даже для того же M2 накопителя. Отлично. Теперь оперативная память. Вы планируете впоследствии увеличить количество памяти? Хорошо. Тогда пока что возьмем 2 плашки, чтобы потом вы просто докупили еще 2. Да, количество каналов слегка влияет на производительность, но
это больше актуально при использовании для графики встроенного видеоядра в процессор. Да, и есть модели с радиаторами, но это вовсе не обязательный элемент. Опять же, если вы не собираетесь делать разгон. Нет? Ну вот и замечательно. Теперь самое интересное. Давайте выберем видеокарту. Опять же, я не буду навязывать вам ни Nvidia, ни AMD. Выбор исключительно на вашей совести. Я же могу проконсультировать только относительно характеристик и цены. Опять же, замечание разве что такое же, как и в случае с процессорами AMD. Зачастую они горячие, но за ту же цену мощнее. Есть вот такие варианты. Если укладываться в ваш бюджет, то вы сможете поиграть в любую игру как минимум на средневысоких. Да, Cyberpunk, свежий Red Dead Redemption или Far Cry и Battlefield 21 года, что угодно. Однако, если вы захотите видеокарту с запасом на несколько лет и забыть про беспокойство, способна ли видеокарта потянуть игру, то посмотрите вот на эти модели. Можно с 2 кулерами, можно с 3. Честно говоря, на температуру это влияет мало. Зато придется учитывать ее размер при выборе корпуса. Потому что, например, вот это для большинства корпусов велика. Какую? Ага, вон ту. Да, я все записываю. Если что, вы потом сможете изменить свое решение. Я могу в конце только проверить, насколько комплектующие совместимы. И то, если вы попросите. Что у нас из важного осталось? Точно. Но куда же без блока питания? Зачастую недооцененный элемент сборки. Судя по примерной комплектации, вам нужен блок питания с мощностью по 12-вольтовой линии не менее 600 Вт. Нет, на эти не смотрите. Там под нагрузкой хоть бы 500 в реальности выдал. Работать будет, но лучше иметь запас по мощности. Да и ту фирму советовать не могу. Возвратов очень много. Хорошо, берем вон тот. Как раз подходит под цветовую гамму вашего ПК, да и имеет модульную систему, позволяя создать максимально аккуратный вид внутри корпуса. Тем более, что, как я поняла, вы хотите корпус с прозрачным окошком. Ну, с накопителями, я думаю, вы сами разберетесь, да и с корпусом тоже. Разве что сильно тонкий металл не берите. А так уже какой глазу приглянется. Давайте я вам список комплектующих распечатаю. Вон в том терминале вы можете заменить что-то, если захотите. А я вынуждена отойти. Меня зовет менеджер. Дать номер? Ну, вообще-то я не занимаюсь сборкой ПК на дому в частном порядке, но номер все-таки дам. До свидания, молодой человек.
И удачи вам с покупками.